Приветствую, ваше высочество. И вам того же. Ну что, пойдем развлечемся? Простите, я кое-кого жду. Да, кого? Повелителя ветра. А? Ну, я уже здесь. А вы повелитель... Повелитель ветра? Да, я повелитель ветра. А есть какие-то сомнения? Неужели вы правда не знали, кто я? Никогда не слышали о повелителе ветра Цинсюане? Но повелитель не такой... Не такой, а какой? Ну просто раньше вы... А что, некрасивая получилась девушка? Красивая, да. Раз красивые, какие могут быть вопросы? Мне нравится отличная маскировка. Вот такой я. Кстати, об этом. В призрачном городе нам тоже нужна будет маскировка. Не хотите попробовать?